Добрый день, друзья! Сегодня 1 мая, и у нас новые события. Смотрите, только недавно, здесь буквально год, рос маленький заборчик, но под анапским солнцем он превратился в заборчик 2 раза больше, и у него еще основание бетонное появилось, такое монолитное. Вот так вот у нас растут заборы, даже заборы, так сказать, у нас растут под анапским солнцем. Так, заборы лучше растут под анапским солнцем, это девиз нашего курорта. Сейчас все под анапским солнцем там гораздо лучше, вкуснее, веселее, но вот заборы растут тоже быстрее. В общем, вот такое вот начало. Сегодня первый день лета, друзья, от души поздравляю вас с этим событием. Мы находимся на улице Тургенева, она упирается здесь в высокий берег, и мы пойдем с вами к морю. Надеюсь, ветер нам не будет особо мешать. Опять ветер, да. Хотел сегодня полетать, но, к сожалению, неудачка. Видите, какая красивая аллейка в ту сторону. И пойдемте пройдемся на море, на море, на море, на море, на море. Та-дам! Вот как-то так. У меня сегодня просто бомба настроения. Я зарядился от маленьких деток, фотографировал выпускной в детском садике. Также не забывайте, что сегодня на канале появилось видео полный обзор аквапарка Олимпия. Смотрите, наслаждайтесь, 1,5 часа чистого удовольствия. Думал разбить его на несколько видеороликов, но сейчас столько видеосюжетов выходит, что я, к сожалению, не успеваю все. Точнее, не успеваю, вас уже, наверное, замучило. Тем, кто хочет, мотайте, там очень интересно. Обзор столовой, обзор самого аквапарка, как мы купались в бассейне, детская анимация, пенное шоу. То есть все там есть. Я получил бан уже за это видео по музыке, так что для меня все отлично и нормально, вы не переживайте. Мы на этом видео ничего не зарабатываем, все только для вас от души. Показываю набережную, я говорил, что здесь, когда все расцветает, выглядит нереально красиво. Вот они розы, вот они кусты, а здесь по генплану города курорта Анапа 19-этажное здание какое-нибудь будет стоять и закрывать весь этот вид. Вместо этого небольшого такого скверика со скамеечками. В общем, делюсь с вами впечатлениями на фоне Юриной горы. Под солнцем анапским заборы растут быстрее, хорошие металлические меняются на пластиковые, как-то не солидно для такого курорта, по крайней мере для Анапы, курорта такого высокого уровня. Ну, уже сделали, дай бог, чтобы они стояли, выполняли главную свою функцию, защищать людей о том, что они выпадали так с высокого берега, остальное не особо важно. Хотелось бы, конечно, чтобы они вырастали потом вот в такие хотя бы, да, как частные заборы. Ладно, не буду хайпить. Харе заборами. Просто отличное настроение. Надеюсь, вы сарказм улавливаете, и у вас тоже это вызывает какую-нибудь просто улыбочку, хорошее настроение. А это самое главное, чего я добиваюсь в каждом видео. Поднять вам настроение, просто передать свой заряд эмоций и позитивчик. Здесь вот мы сейчас находимся, ветер не дует, более-менее так нормально. И есть лайфхак такой вот небольшой, правда, вижу, что все-таки течение есть вдоль берега, вода может быть и не теплая, но здесь внизу не должно быть ветра, должно быть просто нереально жарко, как в бане. И я надеюсь еще на более-менее теплое море. Это для тех, кто, допустим, во время ветра думает куда-то уезжать на Азов, и здесь у нас тоже неплохо. То есть ракушки продаются. Я прошу разрешения пройти. Спасибо огромное. И мы двигаемся вниз. Здесь ступенечки, которые уже истоптали миллионы ног. Здесь еще остались в старом стиле забор. Может, и здесь тоже на пластик поменяют. Я думаю, вряд ли. Отсюда вот можно наблюдать уже, насколько чистая водичка. Она прозрачна даже сверху. Но сегодня немножко, я так понимаю, или волна там, или штормик, и есть немножко такая, замученность ее. Или я в очках смотрю. Ну вот, люди, видите. Единственное, что на камнях тяжеловато заходить, но там жарко. Интересует температура воды. Пойдемте. Я просто снял очки, залип, смотрю, как люди заходят. Там что-то нравится, что-то не нравится. Я хочу отсюда просто, чтобы там внизу не ходить, показать вам сам весь этот пляжик. Здесь, смотрю, устанавливаются тоже уже лежаки, правда, в один ряд всего. И вы можете наблюдать, что вот там, вот чем дальше вы пройдете, там практически нет валунов. Там выход в море будет гораздо легче, чем вот здесь внизу, где мы скинем, будем идти. По ходу течения просто вдоль берега, да, ветер немножко боковой, а это значит к берегу, и вода должна теплеть. Я чуть не могу понять сегодня, откуда в Анапе дует ветер, серьезно. Но будем надеяться, он принесет нам теплую воду. Это было бы очень хорошо. Вот а дальше я тоже вижу, что люди купаются. И еще раз вам красивый вид на Юрину гору. Вот так вот. Все, двигаемся вниз.
Пока я стоял, уже очень много людей тут прошло, и все идут на море купаться. Интересно, да, сколько там температура воды? 29,3 показывает мой градусник. Ну, тут такая достойная температура. Эти дети, ищите пробежать. В общем, сегодня фотографировал детский утренник. Сначала зашел в группу, там пока детки собирались еще. И все так позировали, я был реально шокирован. Просто, я не знаю. Одна стала меня сфотографировать, и все, и меня, и меня, и меня. Это, знаете, вот как зараза, то есть пошла, и все один за одним, за мной, то есть фотографии, фотографии, фотографии. Вообще получилось таки довольно-таки удачно пофоткать. Надеюсь, фотки понравятся. Показываю вид сверху. Мужчина, походу, себе расчищает выход личный свой к морю. Сейчас подойдем туда. Чем ближе к воде, тем ниже температура. 28 градусов. Тоже неплохо. Видите, что хотя бы внутри побелили. А раньше было вот в таких надписях. Не знаю, почему бордюрчик лестниц не побелили. Но это как бы их не инструкции принесло, это местные какие-то, либо отдыхающие, либо местные. Ну, не суть, в общем, это были свиньи, которые рисовали на стенах. Гораздо приятнее, по-моему, ходить вот так вот по чистому пароходу. И мы выходим на пляж. Он наш. И смотрите, мы спустились к морю, и здесь температура воздуха стала 25,7. Я чувствую, не знаю, с чего это связано, но вот реально такой контраст. То есть наверху было 29. Вот мужчина расчищает себе личный свой выход. Здесь не очень широкий берег, не очень много людей, но здесь тяжелый заход в море. И это надо учитывать. Вот она вам на каменном пляже, когда говорят не самые чистые, тут никогда не бывает водорослей. Я вот готов вам показывать, вот она, камка, это именно камка. То есть это не те водоросли, которые у нас там бродячие, как-то их там назвали, я уже забыл официальное и правильное их название. Но вот они здесь есть, то есть и вот так вот это выглядит. Так, ну что, давайте узнаем температуру водички. Где-нибудь в хорошем месте. Ну, в принципе, вижу купающихся людей. Вон они там в море. Не знаю, холодно или нет. Сейчас мы с вами это прочувствуем. Так. И, кстати, сегодняшний еще вас приглашу на эфирчик. Ох. Водичка, я вам скажу, в принципе, вот постоять в ней, я думаю, будет неплохая. Сейчас мы его будем замерять. А пока наливайте ваши любимые напитки и наслаждайтесь тем, что происходит вокруг. Я просто на море начал заливать и немножко потерял нить своего разговора. Тут лапочка тоже ходит. Оставь ее там.
Пойдем дальше. Пойдем дальше. Ну ты пока пей. Мам, пошли туда посидим. Да. Я туда, например. Ладно. В принципе, можно окунуться. Давай завтра пляж приличный. Я хочу там, где тренажер. Ну, поставить там. Так, давай по верху пойдем. Давай, Рика. Ой. В общем, друзья, еще раз вам огромнейшее спасибо за ваши лайки, репосты. Есть немножко донатов, я опять сегодня не успел, ехал на фотосессию, час заняла у меня дорога из Витязева в Анапу. Это вообще жестко, с каждым днем все плотнее и плотнее становится движение. Пробки, это вообще просто убивает. И как-то так, в скором времени перестанем просто ездить в Анапу. Да и свою машину уже пора, наверное, ставить на прикол и пользоваться общественным транспортом. Хочу всех деток поздравить с Днем защиты детей, передать вам всем огромнейший привет, вам хорошего настроения в ваши города, шума моря, ваши сердца, и как бы радости и счастья в ваши души, чтобы у вас все было хорошо, и праздник детства продолжался всю жизнь, и ничто его никогда не омрачало. Ну, я не знаю, вот сейчас девушка пришла, говорит, ей пляж тут не устраивает, пойдем в другой пляж, он с дочкой походили. Но еще раз говорю, то есть здесь вы видите, еще есть валуны, ну, туда дальше, там проход гораздо легче, мы сверху даже с вами разглядели, то есть вот оттуда до туда, там деревянный спуск, он с горы спускается, и здесь вот получается более такие пологие входы, там практически все валуны убрали, ну, либо 40 лет победы, ну, это каменные пляжи, то есть чего-то другого от них ожидать, я думаю, это странно. Либо малая бухта, там мелкая галька, заходи не хочу, так говорится. В общем, друзья, буду благодарен за репосты, за комментарии, как всегда, вас всех люблю, целую. С вами был Юрий Озаровский, до следующего видеосюжета.